Левый делает разножку и бьет левой ногой кит. Я делаю Сбив. Дальше тает меня коленом глупить. Понимает, что это не важно. И бьет блок, ему блок, блок от колена. Клену, да. И я его пытал говорить, где-то. Всем привет! Это авторский проект Дмитрия Береневского Битва стилей». И сегодня с нами, как всегда, единственный человек, который может победить и Конора Магрегора. И Чехарька Сергей Черный Дракон. Mm -hmm. Ниндзя. Он же. Обоих сразу. Да, в один вечер. Еще этого зеленого шершня, который вырывает кадыки и ключицы убивает в лесу. Да? На запуск. Всех троих. Разрабатываем ситуацию. Значит, битва стилей тайский бокс против кунг-фу. Смотрим. Тайц, как всегда, возвращается на уверенном своей стоящей. Идет и кричит. Серега очень восприимчив к звуку, очень любит эти крики. И тут выходит навстречу... Сергей Черный Дракон. Кто тут э, Так, да, ему, ему очень нравятся эти звуки. Он, кстати, у себя на, на канале об этом тоже говорит, что, что ты когда кричишь, ты как то лесу тревожишь. Царя зверей, то есть Сергей, Черного Дракона. Смотрим, тут происходит ситуация. Таец не может определиться, какой бить ногой правой или левой, наверное, левой. Левой делает разножку и бьет левой ногой кит. Я делаю сбив. Дальше меня коленом в понимаешь, что это неважно, и бьет блок, да, я блок я от блок колена. Да. И я его пытал, говорю, иди ты отсюда, что ты, блин, на меня Тайц понимает, что, что клинч не работает, тайский бокс не работает, и перестраивается в боксор и пытается с размаху зайти на боковой удар рукой в голову. Замахивается, но все и заходит,